Всем привет! С вами снова я, Маша. И сегодня со мной моя двоюродная сестра Юля. Привет! И сегодня мы вам покажем, как проходит наш день на отдыхе. Мы отдыхаем в Краснодарском крае, в поселке Лазаревское. Сейчас мы идем на пляж. Мы уже почти что пришли вон море. Увидимся на пляже! Ну что, пойдемте купаться? Итак, сейчас мы хотим купить сувениры. Для подружек я уже купила сувенир и хочу купить себе браслет с именем. Что же я купила? Я купила вот такую замечательную куклу, она такая красивая в платье, с косичками, с бантиком, и еще ее можно повесить, вот как украшение, можно ее как игрушку использовать. У нее есть каблучки, она в красивом платье с узорами. Ее я купила для своей двоюродной сестры Арины. Еще я купила вот такой замечательный кошелек с собачкой. Он очень мягкий, удобный, вот такой с ушками. И он очень мягкий, ну и недорогой. А внутри у него вот с такой ткани сделано. Его я купила для себя. Такого смешного дедушку я купила для своих знакомых. Такую статуэтку я купила для своей старшей сестры. Подружек я купила вот такие смешные магнитики. Для себя и моей подружки купила вот такие вертушки. Сейчас мы находимся на морском побережье. Но тут есть и река. И да, я совсем забыла про реку. И сегодня мы сюда пришли делать шашлыки.
мы уже пришли в номер, и я не снимала, потому что было темно и холодно. А сейчас мы в уютном номере и готовы лечь спать. А завтра мы отправляемся в большое путешествие. Пока что для вас это секрет, но завтра вы можете узнать, куда мы отправляемся. Всем пока!